В последнее время атмосфера среди AMI немного изменилась. Слухи всплыли снова, быстро заставив многих усомниться в том, что на самом деле происходит за кулисами. Ленты новостей заполнены видеороликами, фотографиями, предположениями и выводами, которые, кажется, принимаются за факт, хотя нет реального подтверждения от Тэхёна, Чингука или какого-либо официального источника. В такой ситуации вполне естественно, что некоторые фанаты чувствуют себя растерянными, разочарованными и даже начинают терять веру. Особенно, когда одновременно появляется так много информации, и у каждого своя версия событий. Но прежде чем мы поддадимся этому шуму, нужно помнить одну важную вещь: не все, что циркулирует в интернете, правда. И именно поэтому я хочу предложить вам остановиться, перевести дыхание и взглянуть на вещи спокойнее. Это не попытка навязать какой-либо вывод и не утверждение, что мы знаем личную жизнь Тэхёна и Чингука, а размышление о том, как мы наблюдали за их взаимодействием на протяжении многих лет и почему так много людей считают, что в их близости есть что-то особенное. Так что, если вы в последнее время испытываете страх, сомнения или даже вопросы, вы не одиноки. Но прежде чем верить недоказанным слухам, давайте посмотрим, что они нам на самом деле показали. Потому что иногда, среди множества голосов, пытающихся подвести нас к выводу, лучше всего сохранять спокойствие, ждать фактов и не позволять домыслам взять верх. И именно с этого все начинается, с простой причины, по которой я сама до сих пор предпочитаю сохранять спокойствие, не спешить верить слухам и продолжать давать Тэхёну и Чингуку пространство для жизни без давления ожиданий фанатов. Наверняка все сейчас чувствуют себя грустно и странно из-за последних слухов, которые циркулируют. И я прекрасно понимаю, что неуверенность, возникающая из-за этого, все еще существует, даже когда вам говорили доверять Тэхёну и ждать, что он сам что-то скажет. Потому что, конечно, никто не может сказать, что слухи на 100% правдивы или исходят из абсолютно надежного источника, потому что в реальности все бывает иначе. Кроме того, после видео, которое я опубликовала ранее на этой неделе, многие спрашивали меня, почему я все еще так спокойна по этому поводу и почему я никогда не сомневалась в Тэхёне и Чингуке, несмотря на все неудачи и так называемые доказательства, которые люди продолжают распространять, чтобы подтвердить их отношения. И ответ прост. Потому что я искренне верю, что глаза никогда не лгут. Тэхён и Чингук всегда показывали нам, как их глаза подобны окнам в душу, ярко сияющим, когда они смотрят друг на друга, даже когда не осознают, что за ними наблюдает так много глаз. Как будто они делают это подсознательно, как будто у них есть потребность наблюдать друг за другом часами и никогда не скучать. Возможно, для них это единственная истина, которую нельзя стереть, даже если очень постараться. Тэхён может говорить о чем угодно, но Чингук все равно будет смотреть на него, полностью завороженный каждой деталью его лица. Или, когда другие обсуждают, казалось бы, самый интересный разговор в мире, Тэхён находит Чингука тем, кто его очаровывает, независимо от ситуации. Тэхён всегда находит способ заставить Чингука нервничать, даже на сцене во время концерта. И если у него есть хоть малейшая возможность часами смотреть на Чингука, кажется, для него это совсем не проблема. То же самое относится и к Чингуку. Любой может попытаться привлечь внимание Чингука, но его взгляд, кажется, находит Тэхёна, даже не прилагая усилий. Можно пытаться исказить факты и придумать 1000 историй, но я все еще предпочитаю верить, потому что ни у кого другого нет того, что есть у них. Хотя годы прошли, и жизнь стала сложнее, для меня единственное, в чем они уверены, это то, что они сами нам показали. Даже их прямые слова «я люблю тебя» и то, как они оба смутились после этих слов, это то, что заставляет меня верить еще больше. Потому что их прямой взгляд и понимающие улыбки между ними порой способны развеять сомнения за считанные секунды. Слова не всегда нужны. И Тэхёну не нужно, чтобы кто-то подтверждал то, что он сам еще не произнес. Потому что даже одного его взгляда достаточно, чтобы отразить то, что Чингук может в нем вызвать. Платонические, романтические или просто дружеские чувства, как бы это ни интерпретировалось, ясно одно: присутствие Чингука влияет на Тэхёна. Любой может направить на него свой взгляд, но Тэхён все равно смотрит на Чингука так, как вам кажется наиболее убедительным.
Потому что трудно сказать, что кто-то так смотрит на простого друга, когда было столько моментов, которые заставляют искренне задуматься о том, что на самом деле происходит между ними. Тэхён и Чингук всегда славились своими искренними взглядами и спокойными сердцами. Им не нужно лгать нам в лицо или притворяться, что их личная жизнь для них не важна. И достаточно увидеть, как сияют глаза Чингука, когда он смотрит на Тэхёна, чтобы это понять. Думайте, им действительно нужно притворяться, что они так смотрят друг на друга, и пытаться привлечь внимание друг друга просто на показ? Иногда кажется, что Чингук даже не осознает, чего на самом деле хочет его собственный разум, пока наконец не получает то, что ищет, и не возвращается домой с гораздо более счастливым выражением лица. Если подумать, молодые Тэхён и Чингук, вероятно, никогда бы не представили, что их отношения зайдут так далеко. Особенно учитывая, сколько испытаний они пережили за эти годы, и все же они проявляли себя гораздо свободнее, чем сейчас. Конечно, как Эрма и поклонница пары Тэкук с 2018 года, я учла так много факторов во всем этом, что меня уже не слишком удивляют подобные слухи. Потому что это не первый раз, когда появляются такие слухи, а потом через некоторое время они просто исчезают. Но могут быть люди, которые только начинают знакомиться с этим миром, им только начинает нравиться взаимодействие Тэхёна и Чингука, и при первой же возможности они сразу же верят всему, что о них говорят. В конечном итоге они все отрицают или даже покидают фандом, потому что не хотят поддерживать пары, с которыми их связывают. Как будто у них есть обязанность поддерживать любого, кто связан с участниками группы, хотя на самом деле такой обязанности нет. И если я пытаюсь передать ту поддержку, которую мне оказал Тэхён и Чингук, то это потому, что я хочу сделать этот канал безопасным убежищем для вас. Я не могу сказать, что все, что циркулирует в последнее время, это единственные выдумки, потому что, очевидно, всегда найдутся люди, которые будут использовать старые видео, даже те, которые не имеют контекста, просто чтобы продолжать подтверждать отношения, которые они поддерживают, пока Тэхён или сама компания не дадут действительно четкого заявления. Возможно, нас ждут трудные времена, и нас об этом предупреждали. Также ходят слухи о людях как внутри, так и вне компании, подозреваемых в связях с содержимыми фанатами участников и попытках вмешаться в деятельность и дебют Тэхёна и Чингука, что в конечном итоге приводит к различным юридическим проблемам и другим сложным ситуациям. Поэтому, пожалуйста, продолжайте верить в Тэкука и в то, что они сами показывают. Их глаза не лгут, и, возможно, именно это так беспокоит многих, потому что не каждый может пережить те моменты, которые мы видели. Включая личные моменты и ночные встречи, которые так долго были частью их взаимодействия, многие фанаты считают, что их отношения занимают особое место. Однако я искренне прошу вас не поддаваться провокациям. Не тратьте время на объяснение людям, почему слухи ложны. Вместо этого используйте свою энергию, чтобы сообщать о тех аккаунтах или отдельных лицах, которые продолжают распространять вводящие в заблуждение видео и фотографии. Давайте сосредоточимся на предстоящих мероприятиях, дебюте, музыке и любых новых работах, которые могут выпустить другие участники. Очевидно, что некоторые люди показали свое истинное лицо и поддались лжи антифанатов и тех, кто просто хочет унизить Тэхёна и сделать его объектом насмешек, не принимая во внимание, что сам Сакджин пережил нечто довольно серьезное, и эта проблема до сих пор не решена. Поэтому давайте продолжим оказывать поддержку и любовь тем, кто нам действительно дорог, и будем ждать реальных новостей. Я также не хочу загонять вас в иллюзии и говорить, что все всегда будет хорошо. Потому что, конечно, проблемы будут всегда. Могут даже появляться различные подтверждения или новости с определенной целью, которые могут заставить многих людей снова усомниться во всем и легко поддаться влиянию увиденного в интернете. Поэтому я прошу вас не переставать им доверять. Я говорю не только о Тэкуке и их возможных отношениях, но и о том, о чем они спрашивали нас некоторое время назад, и о предупреждениях, которые я упоминал ранее. И когда все это закончится, все будет хорошо. Помните, что этот канал останется пространством Тэкука и всегда будет стремиться быть для вас безопасным убежищем. Игнорируйте тех, кто пишет в комментариях одни и те же старые комментарии.
Давайте распространять любовь к Тэкуку и ко всем участникам BTS. Мы все знаем, что их взгляд всегда был одним из тех факторов, которые заставляли людей верить. И их вера исходит из спокойной совести, как и моя. Поэтому, какие бы слухи ни появлялись дальше, не позволяйте одной неподтвержденной новости разрушить все, во что вы верите. Сохраняйте спокойствие. Будьте критичны. Дождитесь информации, которая действительно поступит из официальных источников. И самое главное, не позволяйте провокациям со стороны других лишить вас счастья, как и мой. Потому что в конце концов, Тэхён и Чингук – это два человека, которые заслуживают своей личной жизни. Нам не нужно знать каждую деталь их жизни, чтобы продолжать поддерживать и любить их как айдолов. Так что давайте просто останемся здесь, будем наслаждаться их музыкой, поддерживать их творчество и ждать, что они покажут миру дальше. Верьте в себя, не поддавайтесь легкому влиянию и не позволяйте слухам диктовать вам, как вы воспринимаете Тэхёна, Чингука или BTS. Поддерживайте их здоровым и уважительным образом. Потому что в конечном итоге важнее всего не побеждать в онлайн-спорах. Важнее всего продолжать поддерживать тех, кого мы любим. И, возможно, после всего этого некоторые из вас все еще чувствуют себя неуверенно. Возможно, в вашей голове все еще крутятся вопросы, все еще всплывают отрывки видео, которые заставляют вас сомневаться в себе, или все еще появляются слухи каждый раз, когда вы открываете социальные сети. И это нормально. Вам не нужно сразу же чувствовать себя хорошо. Вам не нужно заставлять себя верить во что-то только потому, что кто-то другой говорит, что вы должны. И вам не нужно заставлять себя ненавидеть или отрицать что-то только потому, что кто-то другой это делает. Самое важное – дать себе время все обдумать спокойно. Потому что, когда появляются слухи, особенно слухи о личной жизни тех, кто нам дорог, эмоции часто берут верх над логикой. Мы видим одну фотографию, одно видео, один комментарий, и затем подсознательно начинаем строить свою собственную историю. Мы читаем комментарии других людей и начинаем чувствовать, что все уже знают что-то, что на самом деле не подтверждено. И самое главное, продолжайте быть фанатами, дарящими любовь, не теряя уважения. До встречи в следующем видео. Берегите себя. Не забывайте продолжать поддерживать BTS. И что бы ни случилось после этого, давайте встретим это со спокойной головой, хладнокровным сердцем и уважением к Тэхёну, Чингуку и всем участникам BTS. Потому что в конце концов, не слухи определят их путь. Они сами определят свой жизненный путь. А наша задача – просто поддерживать их на этом пути.